Значит, песня называется, на самом деле называется «Транзитный поезд через Украину». И посвящается она доблестным пограничникам, украинским причем, ну и таможенникам в какой-то степени, тоже украинским. Вот, просто меня в свое время, так сказать, немножечко они как-то... Время было тяжелое, 90-е годы, вот середина, конец. Все это, я ехал транзитом из России в Россию, а они... Что-то им, ну, зарплаты маленькие, все понятно. И как-то все время что-то они с меня просили. И я все время что-то платил. Да, за проезд. И, ну и написал песню, которая посвящена. И вы знаете, она даже очень хорошо шла на Украине. В Киеве я первый раз боялся ее петь, а потом все-таки меня, так сказать, настояли. И я ее спел. И вы знаете, замечательно прошла. То есть они же тоже страдали от произвола. Но теперь с ростом самосознания я вывел такую, так сказать, такую закономерность. С ростом национального самосознания теряется чувство юмора. Понимаете, ну как-то уходит. И поэтому, когда я ее сдуру, я-то чувствую, у меня интуиция, как у женщин на концертах особенно, я чувствую, не надо ее петь, не надо ее петь. Вот сейчас в Киеве было это, ну не сейчас, по-моему, в прошлом году. Их настояли все-таки, я ее спел. И вот, если бы меня там не любили... Может, побили бы, да, но тишина была такая ясная. Я все понял. Сказал, все, понял. Транзитный поезд через Украину. Хотя песня-то реалии те. Все же меняется. Ну ладно, транзитный поезд через Украину. Раз, два, три, четыре. Плацкартный вагончик полон граждан унылых, пахнет рыбой, носками, табаком, грязным полом. Проводник неопрятный, с покосившимся рылом, продает жидкий чай по цене пепси-колы. У него жизнь плохая, у него язва ноет, и жена изменяет, и пусто в карманах. Он весь мир ненавидит, и в вагоне не моет, туалет закрывает и плюет нам в стаканы. Вот наш поезд подходит к украинской границе, вот мелькают уже самостийные паны, самостийные хаты, самостийные лица, незалежный кабан спит в грязи иностранной. Заходят бравые ребята, таможенники, пограничник, у них большие автоматы и маленькие зарплаты. Законность олицетворяя, сержант в моих пожитках шарит, а я в глазах его читаю. Шо, москали, попались твари? Это мы, москали, его сало поели. Это мы не даем ему нефти и газа. И в Крыму шухарили на прошлой неделе. И за это москаль должен быть им наказан. Я от нервного стресса стал весь жовто-блакитный. Что там в сумке моей? Вот трусы, вот котлеты. Да какое оружие? Это ж нож перочинный. Да какая валюта, и рублей даже нету. Это презервативы мне жена положила. А в аптечке таблетки, да какие колеса. Да какое экстази, небесная сила. Просто слаб животом я, вот и взял от поноса. А помнится была держава, шугались ляхи и дифтоны, и всякая пся крев дрожала, завидя наши эскадроны. Нас жизнь за дами развернула, судьба злодейка развела. Ой, как ты ж мене підманула, ой, как ты ж мене підвела. Офицер, я ведь правда хорош, уважаю галушки, да Тараса Шевченко, я бы вам заплатил,
Ноткель в мене гроші, тільки став працювати, не зробив і маленька я від свой. Що ж ти тичиш в мене автоматом? Та ви що, одурели, пани, хлопці, ребята? Та беріть ви Тузлу, та вступайте ви в НАТО. Но мене отпустите до родимої, до хати. І от їду я дальше, нервним тиком страдая, жутким стресом придавлен до холодного пота. І дивлюсь я на небо, та й думку гадаю, чому же я, сокіл, не летел самолетом? Спасибо. Спасибо. Да, ну главные-то слова в этой песне «Опомнится была держава». Жалко, конечно, ну ладно. Да, кто только про него не писал. А «Мизантроп Костюхин» называется песня. Люди, а люди любят жить, а он людей не любит, ну так не за что любить. Вот идет рабочий и несет мотор, радуется очень, на заводе спер, а он гремят трамваи, мчат во всей красе, а в них все негодяи, абсолютно все. Он не ест повидло, он не пьет вино, и ему обрыдло все давным-давно. А жизнь не терпит скуки, жизнь бьет ключом, а и флаг ей в руки, он-то тут при чем? Вот идут матросы группою большой, курят папиросы, он знает санашой. А вон летит ракета к звездам, твою мать, а ему на это высоко плевать. Кого-то надо бы разнять, но он не Гарри Поттер, чтобы всех спасать. Докучают мухи, голова болит, так чего ж Костюхин у окна сидит? А вон соседка Тоська, брет она каблука, с яйцами авоська у нее в руках. Вдруг как навернется, и давай орать. Вот тут он улыбнется и тихо ляжет спать. Сергей Костюхин, Эсквайр. Здравствуй, дружок. Любишь сказки сопливые? Видишь, луна путешествует по небу. Если ты вдруг оторвешься от пива, я, так и быть, расскажу тебе что-нибудь. Снесла яйцо тодельница-пеструшка, дед с бабой били, не разбили, ну, калеки. А мышка по профессии наружка хвостом махнула и яйцо салям алейкум. Вот плачут дед и баба, но напрасно. Все предначертано, яйцо должно разбиться. Зло порождает зло в наш век ужасный. Ты хочешь знать, чем эта сказка завершится? Старуху-то Раскольников зарубит, и не со зла, причем так по сюжету надо. Старик же пьянством горе усугубив, эрцгерцога застрелит Фердинанда.
жаль, что ты скривился, не нравится сказочка, что недостаточно лихо закручена. Да, нелегко угодить тебе, лапочка, читал бы свой комикс, капризное чучело. Я тут ему все о трансцендентальном, о фатализме, о жизни, о мистике. Нет, блин, он хочет, чтоб было завально, круто и клево в кайфовой стилистике. Хочешь покруче? Ну ладно, получишь. Вот было у крестьянина три сына, все трое дураки, что характерно. Атос, Портос и младший Буратино. Принцессу встретили и кончилось все скверно. Они вложили ей на всякий случай прям под матрац горошину тротила. И от дворца остался только ключик, который сныкала безумная тортила. И от царевич отловил и долго мучил, кричал: зачем тебе такие уши, бабка? Потом убил, сварил и съел, а ейный ключик у дуримара поменял на центнер мака. Царевичу с лягушкой как женою декомпенсированный извращенец на сивом мере не катался параноик. Любил других лягушек многоженец, но сивый мерин обернулся сивкой буркой и человечьим голосом взмолился: не ешь меня, болван, я болен чумкой. И тут же на березе удавился. Вот это триллер прям до слез, такие страсти. Мне самому понравилось чего-то. Ну раз наша жизнь покруче, чем блокбастер, должны быть сказки посильнее, чем Фауст Гёте. Займемся мифотворчеством а-ля Альфред Хичкок. Детишкам как хочется, отцаться им не впрок. Танцуй, дюймовочка, хип-хоп и более все тип-топ. Кто против, кто? Да дед Пихто и Агния Бардо. По городу ходила нетрезвая Годзилла, трех кошек задавила и семерых козлят. А бедные степашки да хрюшки, чебурашки со страхом эту сказочку глядят. Смотрю с тоской, дружок, на ваше поколение. Все ждут метафизической халявы, Сезам откроется по щучьему велению. Накси выкуси, о времена, о нравы. Пришел Кинг-Конг, русалочка убита. Сменили амплуа герои сказок, старик Хоттабыч, предводитель ваххабитов. Добрыня водку возит на КамАЗах. Боюсь, закончится все неинтеллигентно, как в басне той про птицу и лисицу. Ну ты помнишь, ворону как-то Бог послал, послал конкретно прям вместе с сыром и с лисой, и с баснописцем. Течет мед, пиво по усам, а ворот все не спешит. Придумай сказочку, ты сам, меня уже тошнит. К примеру, как завел чувак котяру в сапогах, и сразу он зажил ништяк весь в бабах и гринах. У леса на опушке снесла яйцо старушка, а мы его купили и съели наконец. Теперь мы всем колхозом больны сальмонеллезом. Вот тут и сказочки конец, кто скушал, не жилец. Ой, папа плачет. Есть для папы сказка. Вот жили-были дума с президентом, и жили они в радости и ласке, и померли они одномоментно. Спасибо. А следующая песня называется «Мечтательный пастух». Мечтательный пастух, изгой не черноземья, иллюзий дивных полн. Пасет своих коров, и чудится ему с глубокого похмелья корриды дивный гул, жестокий бой быков. С небес звучит Бизе, Ториадору слава, Торсидаль то поет, или бабы на таку. Он красные портки снимает величаво и тычет ими в нос унылому быку. В крови адреналин мешается с Мадерой,
И тут уж все равно, Севилья или Тамбов, мыслителем всегда достойный кабальеро. Живет он во дворце или пасет коров. Закуски бы еще, и не было бы горя. Проник он в суть вещей, в начало их предел. Он андалузский пес, бегущий краем моря. Сервантес этот тьфу, и рядом не сидел. Пронеслись и кажутся стога слонами Ганнибала. Фантомы всех времен вокруг него сошлись. Дымится небосвод, взрываются светила. Он видит павший Рим, ликует его дух. С ним пьют на брудершафт и Рюрик и Аттила. Он в центре всех эпох, неистовый пастух. Судачат меж собой селянки на покосе. Опять мужик мой пьян, туды его не хай. И жрет гад за троих, копейки в дом не носит. И шо придет домой, любви ему давай. В стороны мы народ, бесчувственные бабы, числом вас легион, а имя вам корысть, мечтательный пастух, трезвеющий и слабый, ведет коров домой и думает за жизнь, ведет коров домой и думает за жизнь. Спасибо. Спасибо большое. Это был пастух. Да, тоже просили. Называется песня «Товарищи ученые, 30 лет спустя». У Высоцкого была такая песня «Товарищи ученые, доценты с кандидатами». Про картошку, про, так сказать, вот эти все... Я это очень хорошо помню. Моя мама работала в научно-исследовательском институте. И весь институт научно-исследовательский бросал все свои научные исследования
Я маленький ездил с ними и помню, как... Ну, в фильме «Гараж» про это тоже, да, хорошо было сказано. Вот, прошло много лет. И я вас уверяю, что сейчас бы, может, и поехали бы. Потому что давали за проценты. По крайней мере, у нас в Зеленчуке соберешь там 10 мешков, да, один мешок тебе. И наши бы ученые с удовольствием бы поехали, понимаете? Да уже нет, уже все. А нет. Товарищи ученые, из книги судеб следует, что все там будем, умны ли, дурак ли, все равно. На бедность вы не сетуйте, наука жертв требует, вот, вами же и жертвуют с наукой заодно. Страна-то нетипичная, страна неординарная, у нас любое действие всегда нулю равно. Системы бессистемные, стандарты нестандартные, пространство не Евклидово, хрен знает чье оно. Здесь эффективно действует один закон неписанный, закон большого кукиша, дословно он гласит, что тело, погруженное в дерьмо по саму лысину, должно лежать не булькая и денег не просить. Но как мы бросились, не споря, смело в рыночное море, мы хотим плыть на просторе, эй, страна, руби концы. А теперь сидим на вантах, делим гранты по талантам. Дети капитана Гранта, Джорджа Сороса, птенцы. Куды с фундаментальными вы лезете науками? Шо взять с астрономией? Небесные тела? Ну как их конвертируешь, сопрешь, приватизируешь? С галактик ваших родине, как молока с козла. А вы, бедняги, просите его превосходительство, кормилец, дай нам денежку, добавь хоть медный грош. Конечно же, берите же, вам говорит правительство. А вы ему, так нет уже, оно так утош. И кто-нибудь начальственный вам скажет по-хорошему, что рад помочь, да пуст бюджет, чем лично огорчен. Платон мне друг, но истина дороже, мол. Ну что ему сказать, тамбовский волк тебе, Платон. Когда с интеллигентскими химерами покончите, вернитесь вы в исконный наш крестьянский наш уклад. Курятничек в кладовочке, коровка на балкончике, а под балконом грядочки, здесь будет город-сад. Такая вот редукция. Но прежде чем откланяться, я кратко резюмирую сегодняшний базар. Товарищи ученые, мы все глубокой задницы. Спасибо за внимание. Окончен семинар. Спасибо. Справедливости ради надо отметить, что что-то меняется. Какое-то финансирование пошло, как вот сказали, как говорят. Вот. Я ребят говорю, ну как там, пошло? Они говорят, ну куда-то, может, пошло. У меня вообще, я жил в Академгородке при обсерватории Зеленчукской. Замечательное совершенно место, замечательные ученые, ребятки. Вот, ну, протянули газ туда, вот, ну, уже как-то легче. А то горячую воду давали 3 раза в неделю. Вот. Следующая песня называется «Кошачий блюз». За фрукт. И кого это к нам принесло? Я с балкона случайно упал прямо в мусорку носом, а домашний диванный мурчалка, ну здравствуй, мурло. Шо ж, садись, обмяухаем общие кошачьи вопросы. Да не бойся, не съем, подвигайся поближе, братан. Сочтите за грубость, у вас же, наверное, плохи. Ой, барин, брезвуют нами, так это тебе не диван.
здесь холера, чума. Так что блохи не так уж и плохи. А что-то морда твоя непривычна и вид странноват. Так ведь я ж благородный, я перс, так и знал, и народец. Развелось и народцев, мотай в свою Персию, гад. Жрут тут наши харчи эти лица персидской породы. В животе пустота, перспективней черта, превратили в скота трудового кота. И не любит никто, всюду слышится брысь, хоть одна бы зараза сказала: кис-кис, кис, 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 ми. Мы с собаками бьемся за счастье наших котят. Мы за мир без собак, мы когтями их голыми рвали. Вот уважаю корейцев, они эту сволочь едят. Ну а ты где ты был, когда мы свою кровь проливали? А, ты же с пятой квартиры, постой, там живет еще пес. Предал нас ренегат. Компрадорская буржуазия. Так ведь скоро задирать будешь лапу и лаять, как мерзкий барбос. Кот в квартире с собакой дожили, пропала Россия. Но позвольте, у нас плюрализм, мы в свободной стране. Он, конечно, мужлан, пахнет псиной и спит у параши. Но ведь он же секьюрити, так? Порученец при мне. Доберман, между прочим. Фамилия тоже не наша. Ладно, кореш, забудем. Давай замолчим, в тишине заторчим, в унисон помурчим. Лунный сыр аппетитно над крышей повис. Может, кто-нибудь с неба нам скажет: кис-кис, кис, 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 ми. Ах, вы правы. Давайте дружить. Ну зачем нам грызня? Ну зачем нам скандал из-за этой собаки поганой? Ладно, все, я пошел. Вон хозяйка уж ищет меня. Заходи как-нибудь, большевик, угощу валерьяной. У кошки четыре ноги, и все норовят ее пнуть. Товарищ, ты ей помоги, товарищ. Собакой не будь. Спасибо. Спасибо. Здесь встречаются непонятные слова, типа стратокастер. Это гитара электрическая. Умца-умца – это поп-музыка. Пендерецкий и Слонимский – это композиторы. И я очень, мне очень приятно, что Сергей Слонимский приглашал нас на свой юбилей, чтобы мы спели эту песню. Мы, к сожалению, были на гастролях, не смогли. Но сам факт мне был очень приятен, потому что крупный композитор наш питерский. По классике «Тоскуя». «Andante con spirito». Можно «Allegro con spirito» или «Allegretto». Это уж как у нас сейчас получится. «Allegro». «Con spirito». Будет краткая увертюра. Я скажу вам это сразу. Музыкальная культура принакрылась медным тазом. Не нужны были стране советской ни Слонимской, ни Пендерецкой. Не нужны были стране российской ни Пендерецкой, ни Слонимской. Люди, дети тухлую попсятину жуют, на классическую музыку плюют. На свете извращенцы, они считают вольнодумцы, что анданте или скерцо лучше глупой умца-умцы. Говорят чудилы эти, что есть на свете донецати,
И Скарлатти есть на свете. Вы послушайте их, дети. О душе нашей пекутся и надеются на чудо. Но смеется умца-умца и фигачит отовсюду. А я купил бы детям флейту и гобой, чтоб расти за солнце с чистой душой. Но не слушают злодеи ни Вольфганга Амадея, ни Бетховена, ни Глюка. Говорят, что это мука, говорят, что это скука и отстой. А я купил бы детям флейту душой, дышно святой душой, чтобы нас склоне лет. Я в гамаке дремал, а моих детей дуэт для дедушки лобал. Кто теперь играть возьмется? По сокалью и мазурку, подлецы-консерваторцы в кабаках играют мурку. Кто раскроет партитуру, кто раздует жар сердец? В наше время скрипка дура, стратокастер молодец. А помнишь у Бетховена второй концерт, дружок? Там есть одна хреновина, любимый мой кусок. Там скрипочки тиририм-тиририм, рояль. Опять скрипочки тиририм-тиририм, рояль. Ну правда же красиво, ну правда же высший класс. Огромное спасибо Бетховену от нас. На концертах у кумиров поборзеть. Но тинейджерские вопли, восхищения и сопли обусловлены политикой больших телеканалов и родных радиостанций. И дай бог им всем здоровья, зарабатываю деньги, только совесть надо все-таки иметь. Дайте Грига, Бога ради, дайте, дайте нам Скарлатти. Но отвечают злые дяди, что Скарлатти не в формате, что у Грига низкий рейтинг, что нудный право слова. Так что будем слушать, дети, композитора крутого. А принес бы их дядям Штраус новый вальс, а ему б сказали: милый, много вас. За эфир сперва папашка проплати, а потом уж си бемоль свою крути. Должно же быть что-то святое, прекрасное и не крутое. Но искусство не замучить, не убить. Гендель жил, Гендель жив, Гендель будет жить. Я поставлю детям Баха, я им Моцарта поставлю. Я с ремнем в руке к искусству приобщиться их заставлю. Стану взрослыми, ребятки, и спасибо скажут бабке. Ведь по попке тоже важно, чтоб растить нормальных граждан. Ла-ла-ла-ла. Сергей Костюхин, Михаил Махович! Спасибо. А песня называется «Частушки по фигушке». Я долго размышлял по поводу национальной идеи. Не только я, не я один размышлял. Очень многие размышляют по поводу национальной идеи, но мне кажется, я нашел. Я нашел, и, кстати, это совершенно не новое, все работает, все уже давно эта национальная идея работает и помогает выжить в самые тяжелые моменты. На поляне у реки сели в лодку рыбаки, сеть закинули в траву, ловят щуку и плотову. А почему на берегу? А потому что пофигу. Пианистка вместо соль нам сыграла ля бемоль. Дирижер ей не гу-гу, дирижеру пофигу. Лишь рукой махнул: извольте, где хотите ля бемольте. Ну так
только за такую зарплату, как еще играть сонату? Три татушки, три тата, сраматушки, срамота. Не влезай, убьет мудила, ну, конечно, в лес убила. Следом лезет обормот, с криком всех не перебьет. И шо бы там ни говорили, несгибаемый народ. Без особенных причин Коля Васю замочил, а Колю замочил Григорий, поддержал его почин. И в деревне благодать Коли с Васей не видать. Не беда, тебе не беда, ерунда, тебе не беда. Запалили хату с пьяну и сидят по барабану. Стол покуда не горит, а портвишок уже разлит. И соседи тоже не плачут, на заваленке судачат. Хорошо горит, примета, значит, жарким будет лето. А лишь один тверезый житель приволок огнетушитель. Не тряси его, постой, ты же видишь, он пустой. Вон, написано же на нем, да гори оно огнем. И горела хата ярко, а летом, правду, было жарко. Ворон каркнул nevermore, продолжаем разговор. Березовский, говорят, в нашей речке всыпал яд. Нам-то пофигу, конечно, но какой, однако, гад, а? В нашей речке не погань, в Темзу сыпь, а не в Кубань. Сам-то сдриснул за бугор, продолжаем разговор. Мы и пашем, мы и сеем, мы ж не Конго, мы ж Россия. Можем, правда, не пахать и не сеять, нам плевать. Наплевать и нам, и на козьбу, наплевать и на молодьбу. А на людей, зверей и пташек всех видали мы в гробу. Можем плюнуть даже лично на... Не, вот здесь кончается слюна. Есть таксисты, пофигисты, пофигисты, футболисты, пофигисты, моряки, пофигисты, скорняки. И что особенно приятно, пофигисты, взрывники. Вот я заметил, гитаристы все большие пофигисты. А скажем, вот мандолинист, тоже, кстати, пофигист. И только лишь среди чекистов очень мало пофигистов, потому что твою мать надо родину спасать. Две недели кран течет, слесарь фишку не сечет, водку пьет, ворон считает, у него переучет. Кран чинить я сам могу, но кран мне этот пофигу. И нет от этого лекарства, и давно идет молва, что в нашем царстве, государстве, пофигень растет трава, пофигень трава растет, эманацию дает. Кто эманацию вдыхал, тот и пофигистом стал. И растет в нашей земле, и в Калуге, и в Орле, и в тайге, и в Заполярье, говорят, даже в Кремле, говорят, она везде, но я не верю ерунде. Гуси, гуси, го-го-го, не га-га-га, а пофигу. Спасибо большое, дорогие друзья. Спасибо. Сергей Костюхин, Михаил Махович. Жизнь сюрпризы преподносит, жизнь лупит о нас под дых, и депрессия все косит наши
строгие ряды, обстановка неспокойна. Психиатры сбились с ног, а народ сигает в окна, нажимает на курок. Люди злы, как прокуроры, ждут печального конца. От тоски у всех запоры и землистый цвет лица. Улыбаться надо, братцы, не сдаваться, молодцы. Если нация в прострации, то нации концы. Все будет обалденно, и не о чем скорбеть. Мама, надо ежедневно 140 раз пропеть о том, что все отменно. Все просто офигенно, все ништяк. Эй, страдалец, зачитай-ка список личных неудач. Зайку бросила хозяйка, уронили в речку мяч. Из туфты не делай драму, мир прекрасен, жизнь идет. Глянь-ка, мама моет раму, Саша кашу смачно жрет. Что, начальник обижает? Да ты в гробу его видал. Негритят жена рожает, а вдруг твой прадед Ганнибал. Это мелкие печали, был и хуже беспредел. Одного вообще распяли, так он и терпел, и нам велел. Все будет обалденно, и не о чем скорбеть. Мама, на-на-на-на, ежедневно 140 раз пропеть о том, что все отменно. Все просто офигенно, все ништяк. Если водку пить печально, можно тихо ошизеть. Но все не так суицидально, ежели в корень посмотреть. Денег нет, так и не будет, что же плакать зря о том. Ты дыши, брат, полной грудью, писай полным пузырем. Занимайся сексом, спортом, плавай, рыбок разводи. Дай хоть раз начальству в морду, делай что-то, не сиди. Подними с дивана мощи, встань, занятия найди. Соблазни соседку, тещу, тестя, только не сиди. Все будет обалденно, и не о чем скорбеть. Мама, надо ежедневно 140 раз пропеть о том, что все отменно. Все просто офигенно, все ништяк. Что это? Это Мишаня. Все будет обалденно, и не о чем скорбеть. Вам она дает ежедневно 140 раз пропеть о том, что все отменно. Все просто офигенно, все ништяк, все будет обалденно. И не о чем скорбеть, мама, надо ежедневно 140 раз пропеть о том, что все отменно. Все просто офигенно, все ништяк, все будет обалденно. И не о чем скорбеть, мама, надо ежедневно 140 раз пропеть о том, что все отменно. Все просто офигенно, все ништяк. Спасибо, Сергей Костюхин, Михаил Махович, Тимур Шалов. Спасибо, приходите еще.